Никаких там речей нет. Ага, мультики. Снег. То есть картинка шла на экране, а вот как я сейчас вам сказала, я озвучивала ее. Люди были настолько талантливы, что они могли без звука, без речи передать все эмоции, и люди понимали, что там происходит. Лая собака не слышно, то есть никакого звука, только Че, все что ли? какую-то реплику могли вот вставить, записать просто, и все. Как отдельный кадр. Мама, не будет. Да, наплевать мне. Буду даже грызть. Сейчас опять пойдет ломать. Куда он пошел? Это все? Да, это все. Это... А дальше продолжение. Можно еще. Тоже тут немое кино посмотрели с вами, конечно, не очень интересно было людям. Ну, соответственно, кинематограф развивался дальше. Катя. Первым сохранившимся цветным фильмом стал короткометражный фильм «Танец Салаи Пуля». Он был снят в черно-белом варианте в 1894 году, а в 1895 году был раскрашен вручную кисточкой, то есть кисточкой раскрашивался каждый кадрик. Сейчас мы его с вами посмотрим. А долгий будет? Он не долгий, все это все коротенькое. 36 секунд. Свежий сохранившийся фильм, цветной, именно, который был раскрашен вручную. Не как сейчас в компьютере все, а именно вручную кисточкой. Конечно, все это примитивно для нас, но тогда, я повторяю, это считалось большим прогрессом. И работало над этим очень много людей, потому что процесс был достаточно трудный. Птичка как будто какая-то.
Джек 6 часов Норрис 40 минут. в 1922 году. Сколько? 6 часов 40 минут. То есть он был снят, то есть, ну, конечно, черный У меня цвет, какое он место? но Первое. Вау. произведение звука, а также создание и освоение новых видов кинематографа, панорамного, просто фотографии вот представлен, стереоскопического, 3D. полиэкранное кино. Вот полиэкранное кино – это вид кинематографа, обеспечивающий одновременный показ нескольких разных тематики, связанных изображений на различных участках одного экрана, либо на нескольких экранах рядом расположенных. Изображение проецируется несколькими кинопроекторами с различных фильмокошек. И вот художественные и документальные кино, то есть вообще кино делится на художественное и документальное кино. То есть произведения художественные, там, где играют люди, то есть актеры сыгранные, какие-то по сценариям разработаны, а документальные – это фильмы, основанные на реальных событиях, сняты в реальности. Вот художественное кино, оно разделяется на несколько жанров. Это боевик, то есть вообще художественное кино, оно называется, как правило, еще и игровое кино, так как там играют актеры, какую-то роль, какой-то сценарий. Вот один из направлений – это боевик. То есть фильмы этого жанра зачастую не обладают каким-то сложным сюжетом. Там имеется главный герой, который борется со злом. Очень много таких сцен. Акцент смещен с грубого насилия на смекалку персонажа. То есть как бы имеется главный герой, видит какая-то неприятность, какой-то зло, и он пытается как-то обхитрить, обмануть злодея. И, конечно, во всех фильмах, как правило, присутствует счастливый конец, так называемый хэппи энд. Следующий жанр – фантастический фильм. Действие этого фильма, как правило, происходит в будущем, прошлом или мире. То есть что-то нереальное. Военный фильм, ну, фильм о войне. Исторический фильм. Фильмы этого жанра Ой, реконструируют Иван Грозный, я реальные хочу происходящие посмотреть. события, исторические факты. Я хочу Еще посмотреть. такие фильмы Я путешествую на Луну, посмотрю поскольку Иван Грозный. точные исторические костюмы и декорации являются неотъемлемой частью фильма и этого жанра. Девочки. Комедия. Что? Комедия – это жанр смотрела. фильма, которые ставят целью развеселить зрителя, вызвать улыбку и поднять хорошее настроение. Я это смотрела. Я только начала. Я смотрела. Я посмотрю. Да. Я посмотрю. Вот к этому жанру Путешествие на Луну, Иван Грозный. Ребята, Ты знаешь, что? это фильм, который ориентирован не только на взрослых, но и на детей. То есть можно смотреть всей семьей. Там обычно сюжет добрый, про любовь, про счастье. Катя. Это Экстрасенс. жанр, Это произведение, экстрасенс. которое Это Фиона. Кто такой неотъемлемо экстрасенс? Заткнись. деяния. Шерлок Холмс. За ними расследование Шерлок Холмс и это. определение виновных. Это Шерлок Холмс. Смотрела экстрасенса? Вот. Ну а теперь вы расскажите.